Всем привет! Огляд электрощитовой для двух шнеков. 3 кВт, 4 кВт, Два шнека. 2 мешалки 5,5 кВт, 7,5 кВт. И дробильная установка 22-30 кВт. Так, начнем из ввода. Вот у нас СИП-25. Правда, это не я рабов, Но видно, тут уже кто-то все Дуга аж трейдовый сразу было. Ну, на специалисты, наверное, ж это, ковырял СИП 4 на 4,25 автоматический ММК, 4-полюсный 100 ампер и медный провод ПВС 4 на 16 переключенный, не знаю чего. Это у нас щиток водный. Ну, тут и больше потужности не нужно, так сказать, закрываем. Дальше кабель идет вот цей, до распределительного щитка такой советской э, э, РП-250 э, предохранительной стойки. Они повытягали, позрезали по 63 ампера. Рубильник 250 ампер остался и используется как э, э, подключать, ну, подключать фазы, три фазы и ноль. Нейтраль. Дальше. А цього ящика центрального. Береться напруга 380 вольт через стабілізатор. На даний момент стабілізатор не робить в транзиті. Стабілізатор у нас потужність 40-42 кВт. Як показала практика, він не все тяне. на каждой секции по 14 киловатт, каждая фаза А, Б, С. Ну, сейчас в транзите. То есть натянутая одновременно дробилку 30 киловатт, 7,5 мешалку и 5,5 и мешалку. Короче, ну, что-то есть ошибка, короче, выбывается. Дальше от стабилизатора на пройды, на частотник 22-30 киловатт. Цена с дробилка 30 киловатт. На и 22 кВт. Сейчас выносник кнопки еще не сделаны. Вот провод четырехжильный будет за расстояние управляться. Это наш шоп -одробилки. Дальше мешалка у нас управляется с этого пульта. Тут фазы, реверс, разные режимы, аварийка. 7,7 кВт. Есть автоматическая вымыкача трехполюсная 32 ампера частотник 7,5, к управлению, промежуточное реле. я уже тут сделал выносник кнопкой на расстоянии стоп-пуск. Уже працюю, так сказать. Да, Дальше ящик побольше. Тоже управление. Ну, тут управляется к одной кнопкой. Тут два частотника по 5,5 киловатт. И программное реле Siemens. Ну, оно отключено. Тут я уже вынес для индикации провода и для управления. Тут одна кнопка блокирующая. такие частотники стоять, Один используется, другой используется. Ну, тут половину не нужно, я скажу. Можно убрать, а можно еще использовать у схеме. Это у нас мешалка 5,5 киловатт. Можно приключить шнек и другую мешалку 5,5, ,5. ну, если буде. Шнек у нас просто из распределительного щитка на Напруга 380 вольт. Две линии на один шнек и на второй. Там же находятся пульты ПМК 16 и 25. Ну, какие были, такие поставили. Короче, вот такая трошка схемка. Сейчас мы Включен центральный рубильник. Все у нас работает, кроме стабилизатора. Ну все, до следующего видео, такой кратенький обзорчик щитовой. Всем пока.